Всем привет! Я проходила у Юлии Султановой наставничество в течение месяца и хочу поделиться своими впечатлениями от наставничества, своими результатами. Во-первых, мы исцелили мой кашель, который у меня не прекращался несколько лет. Все было в порядке со здоровьем, на самом деле это был психосоматический кашель, и Юля повела меня очень глубоко, каждая сессия у нас проходит очень глубоко, и мы исцелили кашель. А также у меня была такая проблема, как сонный паралич. Я действительно не знала, к кому обратиться с этой проблемой, потому что эта тема до конца даже не изучена, но она действительно есть. Невропатологи и врачи предлагают только лишь нейролептики, какие-либо антидепрессанты, успокоительные средства и так далее. Они дают, конечно, только кратковременный эффект. Потом все возвращается. Мы с Юлей благодаря Юле нашли главную истинную причину, от чего это все возникло, исцелили ее, и у меня все прошло. Я действительно стала спать легко, комфортно, я хорошо засыпаю, мне перестало быть страшно, когда я засыпаю, мне перестало трясти по ночам. Это действительно такое жуткое было состояние именно сонного паралича, когда я просто не знала, как уснуть, и меня просто трясло при каждом засыпании, мне было страшно, мне порой снились кошмары, мне даже от этого была бессонница, я просто боялась ложиться спать. Действительно, это так. И я очень сильно благодарна Юле за то, что я считаю, что спасла мне жизнь, потому что я стала легко засыпать, у меня появился здоровый, спокойный, легкий сон, абсолютно расслабляющий. То есть сейчас как будто бы этого и не было. Также мы все ситуации прорабатывали точечно. Также мы убрали запрет на то, чтобы иметь много денег, и что деньги достаются тяжелым трудом и так далее. То есть финансово тоже есть улучшения у меня. И я знаю, что они еще будут, они еще продолжаются у меня. И также со здоровьем, как я уже говорила. То есть мы исцелили кашель, я уже вообще не принимаю лекарств. Хотя раньше, честно сказать, я очень часто принимала лекарства и, можно сказать, жила на одних лекарствах, чтобы как-то нормально жить. Сейчас я просто заметила, что я действительно перестала употреблять лекарства. У меня действительно со здоровьем улучшилась ситуация и со здоровьем, и со сном. В общем, также мы убрали зависимость от чужого мнения. Это очень крутой проект, я считаю, Юлин. Вот. Мне очень понравилось с Юлей работать, с ней очень легко, она очень деликатно, мягко входит в любую ситуацию, помогает, поддерживает. И Юля именно тот человек, который верит в тебя, даже если ты сама в себя не веришь, даже если окружающие в тебя не верят. Она в тебя поверит и придаст сил, уверенности в себе с помощью этих практик, с помощью совместных проработок, скажем так. Вот. И да, мне действительно теперь появилась вера в себя, уверенность. Я поверила в свою силу, я ее приняла, и всем девочкам советую обязательно, если есть какие-либо у вас проблемы со здоровьем, с финансами, с отношениями, вообще хоть в чем, абсолютно любой вопрос Юлечка поможет решить. Я прям очень рекомендую обращаться к Юле с такими запросами. Юля реально волшебница. Это просто волшебные практики, которые реально точечно прорабатывают все ситуации. Прям очень-очень все детали, абсолютно все исцелится, и все поменяется в лучшую сторону. Не только внутренний мир, но также и реальность, также и жизнь вокруг начнет меняться. Это правда, я уверяю вас. Всем пока.